Хорошо, сколько вас человек? Подожди, ну, тихо, ты, тихо, тихо, тихо! Тихо! Да, а сколько вас человек? Что Ты делал? Ты человек. человек. Хорошо. Кто Ты передел! Ты передел! Ты передел! Ты передел! Ты передел! Ты Что вы должны были делать?

Я не знаю, куда-то были, а куда они вообще прилетели. Да? Через черный ход их выпустили да. в сельпо, да? да? Когда мы были активистами в гостином дворе, часто, кстати, тетушки заходили в сельпо и терялись. Вот мы теперь знаем, чем заканчивается захват двора. Вот это наш двор был, где мы в футбол играли. И вот теперь здесь крыша, как хотят в гостином дворе, а потом через эти места будут запускать и выпускать тетушек. Что, пустили через черный ход Значит, хозяева Сильпо в теме Они вышли на... возле сотой школы есть выход, я знаю этот выход выход? Да Нет, нет, они через черный ход Он с сотой школы, и там арка есть с этой стороны Две группы, делимся сюда и туда да это конвой! Не, не ширитесь! Это конвой! Стоять! Не садь! Стоять! Стоять! Не ссадь! Куда вы Значит так! Значит так, арка, здесь выход есть, арка и 100 школы Иди! вокруг! Сельпо все время, мы защищали гостиный двор, сельпо все время запускала тетушек и выпускала. Так где выход, скажи? Мне? Выход одна арка с одна там с Покровской. Блять, да хуя выхода все. Нет, там, ну, там на стройку. Они на стройке, скорее всего. Где, где? Вот там стройка с той стороны. Где, куда? куда? Да, а там арка. Пойдем, а, они. Там стройка есть за этим, за школой. Знаю. Бля, так они не, не не Андреевская, окружаем вдоль. Юра, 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 Ну и шо? Давай, давай. Открывай, садимся и уезжай. Вон они там, поехали. Одно. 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 Ладно, одно, одно. Так что, бойкот сельпо! сельпо пропускает тетушек. Теперь я, мне нравился этот магазин. Да, раньше И теперь я в него не буду ходить. <свист> бойкот сельпо. Кто может напишите баллонами на сельпо по всей Украине, что они э, содействуют тетушкам. Да, куда, куда, куда? Прямо, прямо. Вот там арки есть, и черный ход, и сельпо, вот тут, тут э, в этот двор выходит. А этот двор может выйти еще к этой школе туда, к лицею подол. И... Ну это что только часть, это Вот, не все. да, по Андреевской, какая разница, нам надо Вот, вот, часть. вот, вот, тут кто-то стоит уже. Вот, это наши. И вот сады Бубалабух можно было бы сейчас, кстати, уточнить, что тут... О, рогатка есть? Есть. Ой, Ой давай. Да. Давай. В так тихо-тихо. Это, это, это и вот сады Куда б... ехать? Куда? Вот направо, направо наверх. У тебя нет. Что, зачем тихо, тебе выйти? Тихо. Вон тихо. они, тихо. вон они, идут. Ладно, они за садды Вон они, вот сейчас они за сады бы это мы пошли. Посвети туда. Это один. один. Вот два. Попались, красавчики! Попались, мыши! Пиздец О, вам! Тихо, тихо, не матюкаемся. Не, мутыли, не мутыли, да, да. Вот они, вот они, вот эта стройка, то, что я говорил. Вот они. Слава Они просто свалили из что мы сюда заехали. У нас одна машина. Останавливайся! О, останавливается он с нами. Останавливайся! Они там! Он не знает, он Все сюда! Он, он, он не... Все сюда! Значит, адрес Петра Савядашнова, 21-29 дробь 1, но это улица Покровская. Вот сейчас, значит, вот, улица Покровская, 4. Значит, части тушек ушло через сады Бабалабух, через... Поддержи, поведи трансляцию. Мне компьютером? Да. Вот, да. вот, они здесь! Они, они здесь! Они на стройке, на торте, я говорю!